Алкоголик, который пишет свои сообщения в пьяном бреду. Бывший президент прокладка, а также по совместительству заместитель секретаря Совета Безопасности РФ, сделал сегодня очередное заявление относительно Украины. На этот раз он написал громкую публикацию на тему «Почему исчезнет Украина? Потому что она никому не нужна. Ни США, ни Европе, ни остальному миру». Подпишись на канал, поставь лайк и напиши комментарий, что ты думаешь об алкаше Медведеве. Полет фантазии Медведева ограничился традиционными для российской пропаганды упоминаниями о нацистах и что западные партнеры Украины якобы устали поддерживать нашу страну в борьбе с российскими оккупантами. Украина не нужна Европе. Натужная поддержка нацистского режима по велению американского ментора уже устроила европейцам настоящий финансовый и политический ад. Потоки наглых попрошаек украинских мигрантов и их обустройство в ущерб собственным гражданам. Взлет инфляции, Колоссальные счета за тепло и электричество, загнивание европейского бизнеса, убыточные российские санкции. Все это привело к взрывам недовольства и в Западной и в Восточной Европе. И ради чего? Ради бандеровской недоукраины. Медведь снова начал оскорблять западных политиков, в частности назвал президента США Джо Байдена маразматиком. При этом выдумал, что американцы якобы страдают от того, что поддерживают Украину, и даже не покажут страну на карте. Украина не нужна США. Да, на военных и санкционных кампаниях пытаются сделать себе пиар политические балаболы, которые давно расписались собственной импотенцией и слабоумией. Реальные маразматики вроде Байдена, место которым не во главе огромной державы, а на травке в окружении родственников с открытым от слабоумием том. Рядовые американцы совершенно не понимают вообще, что такое Украина и где оно находится. Большинство из них даже на карте эту державу сходу не покажут. Почему ради какой-то малопонятной части России они должны терпеть такие неудобства? Почему в США инстеблишмент занимается не вопросами инфляции и рабочих мест, или чрезвычайными происшествиями в их родном штате, а неведомой им страной 404? Почему столько бабок отправляется за океан? И они рано или поздно спросят за это. И тогда захват Капитолия в январе 2021 года покажется играми скаутов. По его аргументам, Украина не нужна и России, которая уже больше года ведет полномасштабную войну и пытается оккупировать территорию Украины. Украина не нужна России, ведь не до Украина и не страна вовсе, а облако в штанах, рванное, потрепанное, засаленное, в конец прохудившееся лоскутное одеяло. Новая Малороссия образца 91 -го года. Искусственно нарезанные территории, многие из которых исконно русские, случайно отторгнутые в 20 веке. Здесь живут миллионы наших соотечественников, которые в течение многих лет подвергаются издевательствам со стороны нацистского киевского режима. Именно их мы защищаем в ходе специальной военной операции, бесщадно уничтожая врага. Но кусочки России, названные Украиной в границах 1991 -го года, просто недоразумение, порожденное распадом Советского Союза. И поэтому ни до Украины не нужна нам. Нам нужна большая и великая Россия. На фоне будущего контрнаступления ВСУ, вызывающего настоящее отчаяние даже от явленных российских пропагандистов, Медведев снова пытается успокоить россиян, а прежде всего, вероятно, самого себя, выдавая свои больные фантазии за действительность. Украина во главе с нацистской верхушкой не нужна самим ее гражданам. Именно поэтому из 45 миллионов там осталось чуть больше 20. Именно поэтому оставшиеся хотят куда угодно. В ненавистную Польшу, в ЕС, в НАТО, хотят стать 52-м штатом Америки. Да хоть к Антарктиде с пингвинами присоединиться. Лишь бы было тихо и кормили сытно. Из-за преступных амбиций властной группировки украинцы вынуждены жить в постоянной тревоге и страхе. Вынуждены нищенствовать, бросая свои обжитые дома и хозяйства вынуждены скитаться в поисках лучшей жизни по странам и континентам. Все ради мутной европейской перспективы. А точнее, чтобы Орликин в зеленом трико и его группа вороватых фашистских клоунов копили на своих офшорных счетах украденные западные деньги. Зачем это обычным украинцам? Такая Украина не нужна никому на планете. Именно поэтому ее не будет. Ментальное состояние Медведева, которого в кремлевской иерархии играет роль придворного шута, Ухудшается буквально с каждым днем. Он в очередной раз стал жертвой весеннего обострения.